Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Алекс и игра Generals Zero Hour. Карта Вендетта, сверху стартует Маракар, генерал Фай, пехотная армия Китая. Снизу Экскал, стандартный генерал Гла. После просмотра попрошу вас написать комментарий, поставить лайк, те, кто не подписался, подписывайтесь и нажимайте на колокольчик, а также подпишитесь на телеграм-канал. Ну и можете поддержать выход новых видео донатом, все ссылки вы найдете в описании под видео. Великолепный поединок от мастеров в мире Generals Zero Hour на ваших экранах. Довольно интересный матчап, оба способны побеждать. Игра продолжительная и довольно зрелищная, скучать вам не придется. Маракар напоминает действующий чемпион мира, ну а Экскал в 2024 году уступил этот титул Маракару. Возможно, в 2025 году Экскал возьмет 5-й раз чемпионский пояс. Узнаем, конечно же, мы это осенью. Ну а пока смотрим поединок от наших бойцов. Два саплая, есть уже военный завод, казарма и ставится норка. И Саполтрак поехал отменять рабочих. Ну тут есть подрывник от Экскала, который, естественно, контролирует этот самый Саполтрак. Ну, пока Маракар лавирует, скажем так, по карте. На пути ракетчики, техничка, можно, в принципе, дорабатывать. Да, хватает юнитов для того, чтобы закончить эту эпопею, эту покатушку, скажем так, от этого Саполтрака и минусуется. Минусуется отмена скрапа, здесь тем временем подрывник пробежал, но наткнулся на мины, ну и плюс был миниганер и ракетчик, который этого подрывничка от Экскала отменяет, и все сполтраки у Маракара на месте. Вышел пост, пехота сейчас будет в него, естественно, загружаться, и танк-дракон. Здесь пехотинцы уже от Гла, и они уходят, видит Экскал этот самый драгон-танк. Что ж, поехала течь. Вполне вероятно, что она сейчас нагружена подрывниками, возможно, с ракетчиками. Да, это ракетчики, которые будут пробивать дозер. Дозер Хан состоялся, -1, но есть второй, он тут под бункером, скрывается пост. Придется Маракару потратиться, заказать еще один, и перестрелка пехоты. Здесь, естественно, Маракар за счет численного преимущества справляется. Техничка уходит, можно ракетчика отконтрить, отлично. Минус ракетчик, но он поставил минку на эту самую техничку. Поэтому ей, естественно, не поздоровится. Ну и минус танк дракон. Катается пост. Пехота по зданиям. И, слушайте, вот этот вот подрывник вполне вероятно, что все-таки сможет добежать. Ну, до казармы-то точно, а там все заминировано. Ну, благодаря вот этому самому бункеру. Поэтому я думаю, что к Саполтракам подбежать-то не получится. Можно вот пехотинца отменить, почему бы и нет. И справа очень интересный рабочий, кстати, от Экскала. Забегает здесь, в деревьях прячется. Может попробовать здесь дать норку. Ну вот слева, посмотрите, как Экскал здорово работает. Ну вот опять же, подрывник. И минус миниганер. В новый танк-дракон поехал. Здесь пост стоит, дежурит, не дает рабочему поставить саплай. Есть подрывничок, но в инвизе сейчас на данный момент находится этот самый пост, поэтому будет проблемно его обнаружить. Ну вот, слушайте, да, он начинает просто стрелять здесь. И может попробовать, вскрывается пост. Здорово. Пехота вышла, она выживает, и техничка катается. На базе Маракара здесь прокатился и Экскал. Ну, уходит. Вот третий саплай от Гла. И справа на вышках здесь Экскал расположился. Здорово. Пост уходит. Здесь под нору не идет. Подрывник бегает. И вот здесь норка-то хорошая. И Маракар не видит ее, по всей видимости. Хотя должен, по идее. Да, не видно эту норку. Норку не видно, и с этой норы сейчас вся нечисть Гла может просто-напросто сейчас выехать. Минус пост, пехота живет, надо ее бы в дом посадить. Ой, какая течь, а. Ну какая техничка сейчас, она практически всю пехоту передавила, ну и техничка минусуется. К сожалению, для Экскала, но хорошо, что Маракар все-таки смог это сделать. И Лотос. Пришла Лотос, захватывает вышки на центре. Здесь танк-дракон. Танк-дракон уничтожает. Ну и вторую вышку, по всей видимости, сейчас Маракар возьмет. Получит буст в виде 1000 долларов. Вторая также захвачена. Еще 1000 баксов. Здорово со старта. И продолжают они работать. Вот Экскала либо уничтожать, либо перехватывать. Он выбрал первый вариант. Решил уничтожить. Норка есть, причем ее еще и здесь Экскал застелсил, ставит вторую. И рабочий слева также интересный забегает. Здесь тем временем Лотос идет от Маракара. Пробежать, ну, негде здесь, на мой взгляд. Ну, только если где-то вот здесь вот попробовать забежать, вот здесь за ресурсным доком как-то попробовать. Ну и выпад. Выпад от Гла, и пробивается казарма. Есть 3 ракетчика, есть пост, подрывник прибежал, помог. Под Саполтраки сразу бежит. Минус 2 Саполтрака, саплай блокирован. Пост. Добраться бы до поста. Пост минус.
Пехоту все клады перебивают, здорово. И бьется пропаганда. Бьется также военный завод, но один квад будет бить довольно долго. Я думаю, что здесь уже Маракар будет справляться. Ну и, кстати, Маракар-то каков? Он отменяет казарму с помощью лотоса и идет в атаку. Идет в атаку с помощью постов, ЕЦМок, ракетчики. Еще один пост подходит. Слева Норка тем временем вот Экскал каков с двух сторон. С двух сторон взял в окружение своего соперника. Минус квад, военный завод выживает. Надо восстанавливаться в полтраке. А казарма есть, кстати говоря. Одна была уничтожена, но есть вторая. Посты идут вперед. Минус на раз, здорово. Под саплай, там на пути дворец строится. И я так полагаю, что нет пехоты, чтобы туда что-то посадить, попробовать перебить посты. Пробивается каркас дворца. И достроил ведь его Экскал. Он его достроил, он ведь мог отменить. В итоге его уничтожили. Под военный завод зашел Маракар. Здесь надо уничтожать, естественно, эти норы. И, слушайте, а слева здесь ведь дозер стоял, он хотел построить ресурсный, и успел Маракар его убрать вовремя. Тут ракетчики были, и мог сейчас Маракар просто остаться без строителей. И все, отмена военного завода. Здесь норка строится, у Маракара уже третий ранг. А, и, кстати, есть же командный центр. Поэтому Дозерхант для верхнего бойца абсолютно уже не страшен. Вот эту норку надо было добить бы до конца. Тут только берлога осталась. И драконы идут вперед. Плюс еще и помогает здесь арт-удар. И с помощью двух драконов и пехоты нора закрывается полностью. А слева тем временем также танк дракон от Маракара, который норку закрывает. Ну, хорошие норы, согласитесь, были. Очень хорошие. Экскал даже в какой-то степени смог использовать эти норы, но недолго. Маракар отбивается. Маракар уничтожает позиции. Экскал отбивается на своей базе. Пробивает пехоту, посты и ЦМ-танки уходят. Пехота на пехоту, здесь численное преимущество у Экскала. Добить ракетчиков до конца, и все, атака закрыта. Но много потерял, сильно пострадал Экскал. И дворец ему отменили, военный завод, саплай, все это дело сейчас перестраивается, добавляется стингер. Ну и слева здесь, на центре, на центральном доке снабжения перестроился Экскал и казарму поставил, военный завод также есть. Но танк дракон мешается, тут надо его чем-то прикрыть. Сейчас норка будет потеряна, по всей видимости, и минус на расправа также. Маракар работает и будет рассаживать пехоту по домикам. Здесь тем временем пост стоит. Он, по всей видимости, пустой, без пехоты, просто в качестве разведки. Вообще, странно, инфантри до сих пор филд не поставил. Было бы неплохо мигами поиграть, может быть, даже и в Хеликс пойти, почему бы и нет. Стингеров многовато, мне кажется, уже на карте. Ну, хотя, большое количество Хеликсов от инфантри. Это великолепное оружие, на самом деле, против гла, поэтому почему бы и нет. Но, в любом случае, филд было бы неплохо увидеть в такой игре, в таком матчапе, но пока этого не происходит. Ну, слева тем временем через танки драконы. Через танки драконы Маракар работает, пробивает позиционку и закрыл. Закрыл стингер. Здесь тем временем два квада помогают. И поехала техничка вперед. Техничка от Экскала, она не пустая, подрывник. Подсыпал траки, добежать бы, но он что-то, этот подрывник как-то залагал, и в итоге его уничтожить не получилось здесь добраться до сборщиков, да, и они выживают и продолжают дальше добывать. А вот и каркас филда, ну наконец-то. Против постов неплохо работают, кстати говоря, злая толпа, поэтому выйти во дворец, сделать грейд на калаши, как бы, и начать юзать злую толпу, Экскалу, мне кажется, будет очень, как бы, хорошим решением. Саплай вовсю качают. Четвертый саплай, кстати, ставит Экскал. Но тут танк дракон и отмена постройки ресурсного центра. И есть дворец. Есть дворец, много стингеров. Нор задефался полностью. И слушайте, а это мины. Мины под военный завод сейчас только что прилетели. И досталось здесь Экскалов. По всей видимости, мы пропустили с вами ковровую бомбардировку, видимо. Минус танк дракон. Отработал квад, ну и слева большая армия, как одного и другого бойца, сейчас работают друг против друга, но Экскал отступает. Нужна злая толпа, что-то нужно тяжелое здесь. Может быть, даже на дальнем расстоянии рокетбаги попробовать поюзать, чтобы повскрывать посты, повскрывать драконы, но есть ЕЦМки. Есть ЕЦМки, которые будут этому мешать, поэтому вот, мне кажется, все-таки злая толпа. Ну, посмотрим, что будет Экскал. Может, вообще будет все вместе миксовать и появляется Меги с напалмом.
Миг с напалмом, в принципе, мы уже видели дракон, как бы, который работал с напалмом, поэтому понятно, что у Мига напалм давно изучен, и осталось только выучить Грейт на броню. Отстраивается вновь пропаганда. Стоит в центре пост, каленый, и я даже подозреваю, что он пустой. Да, это просто разведка. Вновь посты с двумя ЭЦМками. Идут вперед, Миги. Залетают по норам, бьют. По одной норе решил ударить Маракар, сразу и жечь. Ну, понятно, Стингер пока отстраивается. Здесь также норка восстанавливается. Можно тут, в принципе, позакрывать все. Под военный завод добирается Маракар. Экскал решает распродаться. Тут ракетчик работает, но он один. И ЦМ-ка при этом при всем мешает. Довольно близко она тут стоит. Рядом с постом. И Джарман Келл вышел. Очень хорошо, на самом деле, очень вовремя. Джарман Келл вскрывать посты. Хорошее оружие. Тем временем танк дракон на центр поехал, по всей видимости. Миги в воздухе. Почти готова пропаганда. И выходит новый танк дракон. И вот 4 пехотинца стоит. Я думаю, что это все-таки в пост. Это не в Хеликс, навряд ли. А вот и как раз-таки злая толпа. Тем временем Миги залетают, бьют по норе. Тут Джарман Келл уничтожает пехоту. Подрывник пошел вперед. Но есть миниганер. Есть миниганер, если он сейчас одумается, да, он успевает уничтожить этого самого подрывника и минус Стингер. На пути сопла есть квады, добраться бы хотя бы до ЕЦМок уже было бы куда интереснее на самом деле. И рабочие пошли на коробки. И вот не дает ведь Маракар к этим коробкам подойти. Работает, работает злая толпа. Практически добили здесь танк дракон, но он на половине здесь выжил. Сейчас добьют, я думаю. А вот этот дракон не дает построить нору. Слушайте, да, дракону все. Здесь погибают ракетчики. Слева тем временем посты продолжают с яйцемками кататься. Добавляются танки дракона и в воздухе Миги. Еще танк дракон выходит. 3 саплая вовсю работают, но вот тут уже коробочек маловато. Дракон бы этот убить. Он, конечно, тут мешается у Экскала. Злая толпа. Минус пост. Минус ЕЦМ-ка. Еще один пост забрать. Здесь тем временем драконы идут. Есть Стингер. И сжигается еще одна нора. Злая толпа ликвидирована. Не получается, правда, убить Стингер позицию. Но есть ведь еще один танк-дракон. Квады пошли на левый фланг. Тут уже, в принципе, нечего-то добывать. Осталось буквально 725 баксов. Но все равно. Позиционка-то вся уничтожена угла. И он остается только на своей базе. Там дракон пришел. Пробитие по Стингеру, Стингер минус. А здесь тем временем пост высадился в дома. Квадам тут делать совершенно нечего. Да и притом с потерями Экскал здесь отступает. Разжигается стена. Сюда подойти также вот в это ущелье, скажем так, какое между холмами не получится. Как бы танк-дракон мешает еще и с 2 лычками. Ну вот здесь дракон ликвидировали. Больше нор, больше стингеров Экскал дает. И наконец-то он вышел на эти коробки. Главное ему тут покрепче так встать, закрепиться бы. Не давать тут Маракару хозяйничать. Этот саплай очень нужен сейчас Экскалу. И Маракара-то уже 5-й ранг. Эми бомба, но квады живут. Квады не заморожены, скажем так. И мины подвоенник. Ну, правда, странновато немножко тут. Их Маракар прокинул. Надо было, наверное, все-таки где-то вот здесь их как-то выводить. Ну и там дракон минусуется, норка выживает. И Миги залетели. Минус все квады. Здесь тем временем Джарман, отмена пилота. Оставшаяся пехота успела сесть в пост. Пост работает, пост в игре. Пробиваются норки. ЕЦМ-ка хорошо работает, отменяет квады временно. Но пошли ракетчики. ЕЦМ-ка мешает пробивать посты. Джарман Келл бегает и арт-удар полетел. Еще одна нора добавляется. Здесь рабочего вернуть на добычу. А артиллерия, по всей видимости, по черному рынку. Да, черный рынок минусуется. И нет вторичной экономики. И ковровка пришла. Хотел, видимо, Маракар еще и ракетчиков здесь захватить, но они успели уйти. Но, тем не менее, есть Миги. И минус 2 ракетчика. Миг уходит. Миг уходит, и еще 2 поста, я так полагаю, добавляется, да. Но злая толпа есть. Опасно. Очень опасно. Ракетчики, квады, плюс Джарман. Минус 1 ракетчик, это Миг отработал. И, слушайте, Маракар-то вышел уже во вторичную экономику. У него интернет-центр, и вовсю работают хакеры. 2 саплая вовсю качает. Что же касаемо Экскала, он вновь ставит черный рынок, и у него также есть 2 саплая. Также нижний боец наращивает вторичную экономику. Палится пост. Минус пилот в посте. И, ну, оставшаяся пехота успевает садиться.
Здесь тем временем танк-дракон пошел. Танк-дракон также справа. Здесь по-прежнему, кстати, сидят ракетчики в зданиях от Маракара, и миги залетают. Прямо в аккурат по квадам с одной потерей. С потерей одного мига Маракар улетает, но минус 2 квада Экскало. Дракон справа, дракон слева. Минус злая толпа. Справа Экскало отбивается. Ну вот теперь вот эту армию как-то надо останавливать. Там еще 2 дракона подходят. И переживет ли Экскал вообще эту атаку? Атака довольно выглядит серьезно на самом деле. А вот с юнитами у Экскала, да и с экономикой как-то всегда вот плохо, на мой взгляд. У него постоянно вот этот сапплай страдает. Постоянно ему не хватает здесь рабочих. Ну хотя бы здесь есть добыча. Черный рынок построил, уже хорошо. Есть радарный фургон, значит есть миникарта. Маракар, естественно, также выучил грейд на радар. У него также миникарта сейчас открыта. Атака продолжается. Здесь работает злая толпа. Но есть миги, и куда-то они летят в квады. Но при этом при всем сливаются, и квады выживают, я так полагаю. Да, квады можно в норку возвращать, они там подлечатся, подхилятся, кому как нравится, больше называйте. И будут дальше продолжать сражаться. А вот здесь интересный момент. Рабочий прибежал под ЕЦМ-ку и просто на собственном посте здесь сливается. На Маракар еще и второй пост тут потерял. Злая толпа получает, конечно, от танка дракона, еще и с грейдом на напалм, и погибает. Ракетчики в пост вдарили, пост вскрыт. Джарман Кэл, по всей видимости, погиб. Нужно новый заказывать. Работают квады, плюс норка помогает, и минус танк дракон. Ну там еще идет. Еще идет дракон, еще и ЦМ-ка, пехоты куча. Ну, аккуратно как-то Маракар. Очень как-то, ну, как бы с потерями, конечно. Но вот не вгрызается вот со всей мощью. Так, по чуть-чуть, полигонечку. Но вот этот прилет вообще непонятный. Попытался пробить, я так полагаю, по норе, да, но не дали. Квады отработали просто все миги. Ну вот, хорошая ковровая бомбардировка в целом. По позиционке вдарила, еще и квад успела забрать. По-моему, даже не один. Джарман Кэл успевает спастись от танка дракона. Ну, пришлось сапплай распродать. Здесь норку достроить не дадут. Да, дракон пришел. И под стингер. Надо разжигать. Надо разжигать. И, кстати, вот там буквально чуть-чуть-то дать квадами. Ну, чуть-чуть же дать. Стингер восстановится. До берлоги только смог Маракарова добить. Пехота отступает. Ну, все посты были перебиты. И на центр дал мины. Миги вновь восстанавливаются. И слушайте, по ресурсам хуже. Ядерная ракета появляется. Через 80%, прошу прощения, она уже будет работать. Да, там обратный отсчет пойдет. Но это очень здорово на самом деле, что сейчас у Маракара появляется супер оружие. Ну а Экскал больше нор, больше стингеров. Вновь отстроил сапплай. И третий черный рынок строит. 2 у него уже работают. Ну, подзадепался, окей. Ну и будет пытаться сдерживать как-то натиск Маракара. Ну, у Маракара есть вторичная экономика. Ему бы добавить, может быть, даже хакеров. Ну и плюс СВ скоро, и плюс 5-й ранг. Посмотрим, сможет ли Экскал удержаться, скажем так, в этой обороне. Ну и, кстати, на дальняк тут с полтраки приехали, коробочки добирают. Здесь еще 375 баксов можно добрать. Ну и этот сапплай, да и этот уже, в принципе, не нужны. Миги справа. Работает Джарман Кэл, бьет в пост, минус пехота. Кстати, не забываем, что у Экскала еще есть кэш-баунти. У Экскала есть кэш-баунти. Вышли квады, поработали. Ракетчик стоит справа, надо его возвращать обратно на базу. И 3 цемки плюс 2 поста на левый фланг ушли. Но стингеры плюс норы. Игра затягивается у нас, как я ранее говорил. Игра будет долгой. И она довольно вот, как сказать, вот темп потеряла. Потеряла темп, все довольно-таки размеренно, не быстро. То есть Экскал дефается, ему Маракар дает передышку. Отстроил свою ядерную ракету. Экскал тем временем не спешит абсолютно в атаку. Наконец закрепился вроде бы на сапплае. Тут добывает, куча у него тут рабочих. Здесь сапплай продал, ставит командный центр. Уже полностью, видать, решил его отстроить. 4-й ранг, до 5-го и не так долго осталось. Злая толпа и очень много квадов, слушайте. А там повышение. А это не мины или это Эми? Это Эми бомба, да, это Эми бомба, и хорошо хоть квады успели уйти. Это Эми бомба, которая заморозила 4 норы. На пути только 2 стингера здесь у Маракара. Вновь постройка сапплая. Танк дракон.
Квад вышел, 3 лычки имеет. Вот жаль, что не достает Стингер. Очень жаль. Так бы с драконом бы расправился куда побыстрее сейчас Экскал. Ну и в итоге решает Маракар отступить, потому что не хочет терять, я так полагаю, этот юнит. Ну и все. Разморозка состоялась, вновь норы в игре. Здесь тем временем бегут ракетчики, ЕЦМки далековато, на мой взгляд. Ну, может попробовать пробить. Вот, а почему бы Токсотрактор бы сюда бы на центр не привести и не попробовать вот с пехотой в этих зданиях что-то придумать? Ну, пока Экскал не до этого. Он постоянно тут на саплай теряет рабочих. Постоянно его прессингуют здесь на этих коробках, а коробок много. Я думаю, что Маракар хочет сам здесь саплай поставить. Почему бы и нет, на самом деле, вот оттеснить Экскала подальше и поставить собственный сап, начать добывать. Миги в воздухе. Ковровка пошла, а тут... Ой, как много тут квадов. Ой, как много квадов, не потерять бы этих... Еще и миги залетели, слушай, с двух сторон эту атаку сейчас переживал Экскал и потерял очень много своих юнитов. Там, по-моему, всего лишь сколько? Ну вот, 5 квадов успели зайти. Я думаю, там штук 5 было потеряно. Маракар пошел в атаку. У Маракара через 3:15 будет ядерная ракета. Квады, стингеры. Норка работает, Маракар. Минус пост. Ну и минус квады, как бы Экскалу тоже достается, и не дурно. Но кэшбаунти рубит, конечно, жестко. Пехотинцев бьет одного за другим. Я не вижу Джармана на самом деле. Ну окей. Разменялись. Разменялись бойцы. Ну, вопрос во вред кому? Экскал отбился, получил кэшбаунти, а Маракар потерял армию, так что я все-таки, наверное, этот размен в пользу Экскала отдам. По крайней мере, я так вижу со стороны. 4 черных рынка, саплай работает хорошо, Экскал вроде бы как восстанавливается, и артиллерия прилетела, ну и минус 1 черный рынок. А это мины, по всей видимости, под военный завод, а у Экскала он всего лишь 1. Да, вновь миги прилетели. Бьет по норе Маракар, но она будет жива. Ее сейчас рабочий, тем более, еще и восстанавливает. Тут один пост с ЕЦМкой остались. Они пытаются как-то мешать добывать. И Джарванкел вышел, надо стрелять. Ну надо стрелять, ну куда же ты? Ну куда же ты, Экскал? Потери. Потери Джармана. Он больших денег стоит на самом деле. И очень долго он будет заказываться в этой казарме. А он очень важен. Он очень важен в борьбе против инфантрии. До 5-го ранга у Экскала остается не так и много. Надо держаться. Надо держаться. Все по-прежнему у Маракара вот в один интернет-центр. Вот больше хакеров нигде не видно. Слева бункер, бункер справа. Пост тут стоит под ядерной ракетой. И вот слева очень крутой рабочий пришел на самом деле и строит норку. Тут тем временем миги опять залетают. Опять по квадам, по норам. Замораживается квад через ЕЦМ-ку. Пост идет вперед, справа Драгонтанк, минус нора. Ну вот надо добивать. Надо добивать, это Стингер. И просто пришли, да, пришли саплтраки добывать. Пришли добывать, но есть квады, есть ракетчики. Поэтому этим саплтракам, я думаю, что будет плохо. Ну вот 2 успели тут взять. 3-й успел саплтрак взять коробок. Ну и все остальные были уничтожены. Ну и норка слева хорошая, отстроилась. Вот теперь надо спрятать здесь ракетчиков и рабочего. А норочку застелсить, тем более, что деньги на это есть. 3 черных рынка. Есть командный центр. Еще буквально немного и останется у Экскала вот до 5-го ранга. Ну совсем чуть-чуть-то дойти. И рабочий вглубь базы к Маракару пришел. Неужели мы наконец увидим какие-то такие, ну, какую-то атаку, что не могу сказать, что пассивные действия. И миги. И минус 2 квада, и минус ракетчик, здорово. Ну и рабочий стоит, Экскал его пока никак не юзает, а надо бы уже. Джарванкел. И минус пилот в драконе. Рабочий по-прежнему стоит. Я думаю, что Маракар уже его увидел. Начинается строительство норы, и вот вопрос, чем контрить. Ну, сейчас миги, в принципе, перезарядка у них состоится. Да, вот они уже взлетают, по всей видимости, это все в норку. Есть дракон у Экскала. Миги в воздухе. Ну, надо убить рабочего. Почему стоим? Неужели не увидел? Вот сейчас, да, все, есть. Есть, минус рабочий. Ну и налево сюда прилетел Маракар прочекать. Такое ощущение, что у него чутье просто работает. Вот, что здесь есть какая-то позиция. И вышел квад. И не один, между прочим, Экскал вывел квад свой и спалил эту позицию. Теперь Маракара будет точно знать, что здесь что-то есть. Миг полетел на разведку. Разжигается стена огня.
И не дает Маракар Экскалу добывать. Привез свой сапплтрак и уничтожает его просто Friendly Fire. Friendly Fire, ну зачем это делать? Мистклик может быть. И, кстати, ядерная ракета-то на нулях стоит. Пока никак ее Маракар не применяет. Здесь только один пост с ИЦМ-кой. Ну вот еще один, правда, есть. Ну, ждем. Ждем, что же будет делать Маракар. Возможно, он ждет все повышения. Возможно, он ждет все повышения. Сейчас ждет ядерную ракету. Просто сейчас пробить здесь эту оборону. Зайти на базу и просто здесь все уничтожить. Копит армию тем временем также. Слева нора по-прежнему стоит. Она в стелсе. Можно вывести рабочего еще одну где-нибудь. Вот тут под холмом, например. Поставить ее вот здесь. Тут как раз таки Маракар ее не видит. А вот пост пошел на ликвидацию этой самой норы. То есть Экскал как бы дождался того, что эту норку все-таки ликвидирует. Цена огня. Катаются квады. Тем временем справа тут Jarman Kell бегает. Пост плюс ИЦМ-ка. И выход квадов. Довольно близко пост подошел. И пост погибает. И работает ядерная ракета в аккурат по норам. По сапплаю. А слева произошла ликвидация норы. Можно лететь добивать сапплай. Можно с помощью мигов его до конца закрыть. Jarman Kell отработал пилота, но и есть ракетчик, и он бежит. Он бежит обратно забрать дракон, но Джарман уничтожает пехотинца. Вновь приехал сапплтрак, еще коробок тут забрать. Ну это хороший ход на самом деле. И слышу скрамблер я. Я слышу где-то скрамблер. Миги прилетели, пробили по позиции. Правильно делает Маракар, что гоняет сюда свои сапплтраки. И токсобомба. Токсобомба, артиллерия. По черному рынку, токсобомба сюда, под коробки, но посты пошли дальше. Ковровая бомбардировка также под черный рынок, слушайте, и минус 2 черных рынка, тут только один остался, сапплая нет, но вот он восстанавливается, открывается открытая атака под филд. Миги взлетают, а это Эми плюс мины, я так полагаю, все вместе сейчас, да. И Эми, и мины упали в аккурат под скрытую атаку, и она закрывается. В принципе, все можно было одним повышением сделать. Через Эми-бомбу можно было бы все и закрыть, мины приберечь. Сапплай восстановился, надо бы рабочих теперь только добавить. Они вообще есть? Есть деньги-то? Да, есть деньги на это. Но вот, правда, тут все в токсинах, как бы. И Маракар-то отступил, он свою армию сохранил. А вот рабочих сейчас выводить как бы не стоит. Тут в собственных токсинах они и погибнут. А вот справа интересный дракон. И очень интересный дракон сейчас от Экскала пришел. Он в стелсе. Он пока стоит. Тут все, правда, заминировано. Надо быть очень аккуратным. Надеюсь, Маракар не видит этот момент. Ну, он в стелсе. Нет рядом тут никакого поста. Можно попробовать так заехать, что сжечь и ядерку. И сжечь также и центр интернет. То есть лишить Маракара экономики. Можно сжечь даже и пропаганду, и электростанцию. Почему бы и нет? Но вот экономики лишить, мне кажется, вот сейчас будет самым главным поступком Экскала. Получится ли у него, это вот большой вопрос. Здесь тем временем распродается сапплай. И успел Экскал его продать. У него, правда, тут всего один черный рынок остался. С экономикой-то у него проблема. И разжигается стена огня. Это тот самый дракон. Тут всего лишь один миг заряженный, слушайте. И отмена центр интернет. Все, и все хакеры также погибли. Минус дозер. Ну вот ядерную ракету, конечно, сжечь не удалось. Это вот благо, что у Маракара были заряжены миги. И у него есть еще какой-никакой флот, чтобы попробовать хакеров-то подспамить. Но ситуация-то сейчас состоит в том, что у каждого с экономикой большие проблемы. Уже полчаса игры прошло. И с экономикой у каждого из бойцов действительно беда. А тут Лотос тем временем от Маракара бежит, который может без проблем отменить Экскалу черный рынок. И он тогда вообще полностью остается без вторичной экономики. У него всего 1000 на балансе. И где бы ему сейчас набрать денег на сапплай? Аккуратно, Jarman Kell, надо его беречь. Ну, правда, есть кэш-баунти у Экскала, что уже хорошо. Ну, а тут Лотос тем временем пока стоит, но не отменяет. И опять миги залетают. Минус 2 квада. Нарубил Экскал кэш-баунти, конечно, все это прекрасно, хорошо, но опять на что-то потратил, скорее всего, на квады. И вот где бы сейчас денег взять на сапплай? И отмена. Отмена черного рынка распродается. Распродается нижний боец. Тяжело ему. Ой, как ему
тяжело на самом деле. Но и Маракару я могу сказать, что вообще не легче. Он также лишился своей экономической составляющей. И он теперь куда медленнее, естественно, будет спамить. Но у него хотя бы есть полное звено мигов. И у него есть пачка. У него есть пачка, тут еще пост добавляется, есть танк-дракон, можно и вот эту пехоту, в принципе, в зданиях начать пользовать, как бы. Можно вообще саппалтраки, есть тут что-нибудь? Нету тут саппалтраков, правда, уже. Но вот эти вот сапплаи, как бы, крайние, вот эти два, наверное, можно продать, но продается вот этот по итогу. Можно попробовать заказать хотя бы один там саппалтрак и попробовать дальше его продолжать на дальняк, ну, отправлять и добывать здесь какие-то коробки, и рабочий пошел. Есть у Экскала тут 1623 бакса. Ну и ждем, что все-таки сапплай-то у него появится. Добывать-то надо. Ну и на левом фланге. На левом фланге решил попытать удачу здесь Маракар. Ну и скрытая атака открывается. И сразу сжигается с помощью мигов. Есть ли какая-то пачка у Экскала в запасе, тоже большой вопрос. Да, не списываем как бы Экскала еще со счетов, несмотря на то, что как бы у него, мне кажется, ситуация все-таки похуже. У него ведь есть еще и токсобомба, и скрытая атака в запасе. Тут в стелсе у него есть квады, и есть Джарман. Вот этот дракон бы вот как-то... Ой-ой-ой, ковровка пришла и Эми. Нет, это мины. Сейчас будет куда сложнее маневрировать этим квадом. И вот этот дракон было бы вот неплохо как-то вот стащить. Вопрос бы чем? Отменить бы ракетчика, не дать ему этот дракон обратно забрать. Да, это все прекрасно делается. Слушайте, а тут Лотос тем временем отменять пыталась, сапплай, да не дали, квады вовремя пришли, сразу развел войска. Экскал через X, побоялся, что сюда миги прилетят, благо они хотя бы в стелсе. Как здорово, и миги прилетели миги, отрабатывает, ну 2 успел отработать. 2 успел Экскал мига отработать благодаря вот этим стелсным квадом, и вновь готова ядерная ракета. Повышение-то выпустил сюда по командному центру, по военному заводу. Маракар и арта еще и прилетела сюда ее, конечно же. Военный завод будет восстанавливаться, но я же чувствую, что ядерка именно сюда сейчас и придет. По квадам вдарил Маракар. Боже мой, Экскал, неужели все-таки тебя закроют уже окончательно тут? Ну, командный центр живой, это уже неплохо. Военный завод восстановится. Сапплай-то работает. Военный завод восстановится. Я думал, что все-таки сюда как-то добить военник. И с помощью постов попробовать добить КЦ. Но нет, по квадам. Рабочий стелсный пошел вперед. Миги прилетели. Здесь с помощью ИЦМ квад замерз. И токсобомба пошла, по всей видимости, на филд. По всей видимости, на филд. Опять порозят здесь тем временем квад. Он уходит. Рабочий в стелсе пошел. И да, токсобомба на базу. Токсобомба на базу. Попробуй здесь, чтобы все было в токсинах. Да, и военный завод, и филд, и казармы, опять же. Ну вот, пехота уходит. Успевает уйти. Рабочий пошел. И подкомандник. Подкомандный центр. А тут... Ай-яй-яй-яй. Тут квад... Тут Джарман, тут квад, да, окей, попытался тут до мига достать, но Джармана очень жалко на самом деле. И все, до свидания, я так полагаю, командный центр. Миг-то сядет сейчас на токсины, да, это все, конечно, прекрасно сейчас для Экскала, но, тем не менее, ему бьют КЦ. Экскалу бьют КЦ, и еще и здесь повышения летят. А рабочий, по всей видимости... А вот он забежал. Рабочий-то забежал на базу. Рабочий забежал на базу к Маракару. Рабочий в стелте. Эх, КЦ бы как-нибудь сохранить. И ковровая бомбардировка полетела бить военный завод. Тут подрывничок, он выжил. Подрывничок-то выжил, а если там миниганер? Если там у Маракара миниганер, чтобы отменить этого самого подрывника? Но тут есть миги. Тут есть миги, и до конца закрывается командный центр. Очень жаль, что Экскал его не продал. И строится нора. Строится нора. Вопрос, есть ли там что вывести. Добивается военный завод. Минус военник. Бьется казарма. Сапплай-то работает. Сапплай-то работает. Добывает Экскал. Тут еще много коробок, но военный... Ой, но... бьется база. Бьется база, и отбиваться-то нечем. Через миги пытается закрыть Маракар эту норку, но не получается. И норка достраивается, и значит там есть как минимум 2 ракетчика. Есть квады, и бьется филд.
Бьется Филд тут с помощью дозера, ракетчики передавливаются на квад, это живы. Минус дозер. Миг не летит обратно на Филд. А здесь тем временем Эми, по всей видимости. Эми или мины, что это? Это мины, то есть можно пробовать еще раз выводить как-то квады, только аккуратно. И с помощью рабочего можно попробовать разминировать здесь все. И слушайте, а Маракар-то, он отступил. Он левый фланг тут полностью перебил весь, но он отступает. Военный завод Экскал восстанавливает, добыча-то идет, а тут Маракар. Ай-яй-яй-яй, а тут Маракар. Норка есть. Норка есть, дракон вывел. Маракар, дракон вывел. Тут попытался Экскал еще одну норку дать, да не дают. Вот здесь бы разминировать бы все. Ой-ой-ой, ну как же напряжено-то. Как же все напряжено. Но кто ж возьмет-то все-таки эту игру? Экскал денег накопил, КЦ надо ставить, повышения нужны. Но тем временем бьется сапплай. Ставится командный центр, но сапплай-то не на что ставить. Рабочий убежал, здорово. А тут рабочий вышел разминировать. Но танк дракон идет. Идет танк дракона, эту норку сожгут, но норка есть справа. И норка строится. Норка строится, но туда идет дозер. Туда идет дозер, и будет Маракар этого рабочего, я так полагаю, до конца закрывать. Его 3 поста. Можно и этот пост-то взять, если пару пехотинцев-то высадить. Можно еще и этот пост взять себе в обойму, почему нет? И их уже будет 4. Пробивается норка. Тут радарный фургон идет. Военный завод отстроил, правда, фейковый. Правда, фейковый Экскал. Остается всего 4 здания. Маракар наступает на правом фланге и бьется. Бьется нора, распродается КЦ. Точнее, военный завод и КЦ-то строится. Но слушайте, это похоже, что последний рабочий. Это последний рабочий. Тут вышел ракетчик тем временем. Будет пытаться как-то все-таки Экскал-то бодаться. Рабочего уводит, слушайте, спасает, пытается рабочего. Отмена постройки командного центра. И закрывается, по всей видимости, дворец, но не до конца. Он отстроится. Правда, какой от него уже толк, я абсолютно не понимаю. Но Экскал хочет достроить. Хочет достроить командный центр. Сюда, поближе к стингерам, к норам его ставят. Тут ракетчик. Закрывается норка. Ракетчик в норку как раз таки ушел. И будет сейчас восстанавливаться. Будет сейчас восстанавливаться этот дворец. Через 25 секунд будет выстрел ядерной ракеты. Миг в воздухе, и он дожил, кстати говоря, до филда. И вот 3 хакера, это вся экономика, я так полагаю, Маракара. У него есть один ресурсный центр. И вот тут куча коробок, можно и дозер, в принципе, вести и добывать. Он оттеснил. Маракар оттеснил Экскала. Еще ракетчик вышел, еще минус норка. Норка остается только одна. Остается 2 стингера, и вот есть 2 квада и запуск ядерной ракеты. И рабочий убегает. Отменяй! Отменил постройку КЦ. Еще один ракетчик выходит. Экскал до конца сражается и бережет этого последнего рабочего. И вновь перестройка командного центра. Еще минус стингер позиция. Еще ракетчика заказал Экскал. Есть у него, по идее, еще 2 квада в запасе. Он строит этот командный центр. И, кстати, можно-то этого ракетчика сюда в пост посадить. Миг летит. Минус ракетчик. Можно в пост посадить, и будет еще один юнит на броне. Да, жалко, правда, что это последние 2 ракетчика. Это все, что может вывести сейчас Экскал. Танк дракон идет вперед. Ну и ракетчикам этим, я так полагаю, все. Да, еще минус 1. Квады вышли. Хочет Экскал дожить. Хочет дожить до повышения, так полагаю. До постройки этого командного центра. Ну что это даст? Что это даст? Пытается тут по посту вдарить. Вот он, этот рабочий бедолага. Он убегает и спасается. Этот рабочий спасается. Господи, что, Экскал, ты делаешь? Вновь отмена постройки КЦ. Теперь здесь будет пытаться КЦ строить и Экскал. Но уже мигом, я не знаю, долететь как-то, добить этого несчастного рабочего. И вот как раз таки и ставится сапплай. Маракар будет здесь добывать эти коробки. Их тут реально очень много. У него есть 3 хакера. В экономическом плане, конечно, он теперь будет куда круче по сравнению с Экскалом. У Экскала вообще нет экономики. И вот и полетели повышение. Минус казарма, минус стингер. И последнее здание Экскала. Экскал терпит
поражение, до последнего сражался, до самого конца. Экскал берег этого рабочего, просто бегал, пытался это КЦ достроить, но этому, к сожалению, не суждено было сбыться. И обратите внимание, что собрали бойцы там, ну, с разницей там буквально там 1200 там с небольшим, ну, буквально чуть-чуть, ну, очень ровненько шли, очень ровненько. Великолепная оборона от Экскала и великолепное наступление, великолепный натиск и великолепное уничтожение бывшего чемпиона мира от Маракара. Заслуженная победа. Поздравляем с победой Маракара. Ну а на сегодня это все. Если вам понравилось данное видео, то пишите комментарий, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, на телеграм-канал, подпишитесь на группу ВКонтакте CNC Series и заходите на сайт Game Replays. Ну а с вами был Алекс, играйте в генералы.